Отец, берегись! Yeah!
Ой, это я почувствовал. Голова!
Голова, умолкни! Справа!
Это я почувствовал.
Умолкни! Огонь! Берегись!
Это я почувствовал. Yeah.
Гляди в оба! Yeah!
Спасибо, друзья. Вы спасли Валькирий. Сигрун, как все это вышло? Мимир, это ты? Тебя освободили, но... За свободу надо платить. Это правда. Бесчисленное множество зим мы служили Всеотцу. Но только благодаря его союзу с королевой мы получили долю свободы. Королева не ты? У Валькирии только одна королева. Богиня Фрейя. Когда Один обрезал ей крылья, я служила вместо нее. Но Всеотцу этого было мало. С помощью древних чар он наслал скверну на моих сестер. Я пыталась уменьшить ущерб, заточив их там, где они не принесут вреда, но я тоже потеряла себя. Сигрун, мне жаль, что я не сумел помочь. Мне надо было попытаться сделать хоть что-то. Что будет с тобой теперь? Я должна объединиться с сестрами. Вместе мы восстановим равновесие в мирах. Валькирии будут вечно вам благодарны. Мы помогли им, кажется. Ты как будто не рад. Сложно радоваться, когда от тебя осталась одна голова. Я благодарен вам за то, что вы освободили Валькирий. Но всего этого можно было избежать, если бы только... Ты сам сказал голова. Это уже не важно. Прошлое остается в прошлом. Ого, а ты нынче прямо благодушен. Конечно, я доволен. Гномы пустят шлем в дело. Да, у твоего папаши одна песня. Есть такое.